Так, ну что, всем привет, ребята. Так, ну что, давай посмотрим. Вот, ткань уже получил. Все четко у нас, правильно? Даже не гремит, не стучит. Вообще классно. Прям четко. Все полностью. Всем привет, ребята, которые у вас есть под сиденье ящиком. Постоянно, когда вас гремит. Правильно? Ну вот. И я сейчас буду делать списание для ткани. Видишь, пластиковая, а тут будет ткань у меня.